Всем привет! XVS 1100 Drago. Проблемка, вот идет небольшой стук вот отсюда. Сейчас заведу, послушайте. Будем разбирать, смотреть, выяснять, что может быть. Ну, я думаю, слышно было. Слышно. Будем сейчас все разбирать, смотреть. Смотрите дальше. Так, ну вот бак скинули. Скинули вот эту вот заглушку. Она просто снимается. Бронепровод также убрали. Сейчас померяем для начала компрессию. Потом будем скидывать воздушный фильтр, приемные трубы, подножки. Здесь добираемся до натяжителя. Вот он стоит. Посмотреть, насколько он выстреливает. И также вот здесь натяжитель. Уже посмотрим. Здесь у нас вот она, вот эта вот крышечка тоже. Опа. Опа. Все, снимается легко. Так, разбираем дальше. Так, синхрон смотрим, замеряем. Компрессию, да, синхрон. Красно все, да? Да. 10. 10. Ты говорил 8, да? 8, да. На холодную было 8. Открывал газ? Нет. Вот это очень важно. Это вот то, что ты открыл, оно сейчас показало истину. Ага. 10, да? Да. Так. Сейчас перекрутим на второй, покажу. Так, спускаю. Так, второй. Газ открываем, не забываем. Смотрим. Чуть-чуть побольше. Да. Чуть-чуть побольше. Ладно, разбираем дальше. Нет, перемерили на втором цилиндре. Такая же компрессия. Не докрутили с первого раза его чуть-чуть. Компрессия хорошая. Ладно, разбираем. Выставляем метки. Получается
Вот здесь вот ищем ТТ1, либо палочку у кого. Вот этим вот крутим за маховик и выставляем метку. Выставляем метку. Вот она меточка. Должна совпасть вот с этой вот. Вот сейчас она ровно внизу. Вот, правильно. Вот прям Это вот. полоборот я сделал. Да. Ага. Все, теперь еще делаю оборот. Так, сейчас она где? Чуть-чуть прошла. Чуть-чуть прям всего. Сейчас? Пошла вверх. Вот она вверх идет. Еще четвертинка. Все, пошло сжатие. А вот она сейчас как раз уже будет. Вот. Вот она. Не было? У меня... проебаю. Была? Ну, тут, я когда повернул вниз, там получается она внизу, Ага. масляная ванна. Не заметил, сейчас я ее. Вот она где-то здесь должна быть. Все, вот я вижу. Блять, перескакивай. Вот я ее четко выставил. Но здесь она не доходит. Прям, блядь, Получается. четко. Миллиметра два не доходит. Это очень большой недоход, скажу тебе так. Из-за этого может и цена по-разному греться. Потому что у тебя вал уже некорректно там. Это многовато. Давай держите с ним, посмотрим, что он скажет. Ёптать, да он вообще нахуй выжатый, блядь. Смотри. Ебеня, блядь. Отпускаю. Все, цепь кончена. Всю? Цепь конченая, да. Поэтому она хуячит, блядь. Цепочка. Ну, вот, в принципе, нашли причину. Натяжитель полностью выстрелил. Цепочка под замену. Будем заказывать. Да, да, Николаевич. Так, ну тут обратно все собрали. Тут уже понятно, то что растянутая цепочка. Цепочку менять. Смысл крышку вот эту вот снимать уже никакого нету. Здесь предельно ясно, что цепочка. Здесь собрали. Сейчас посмотрим сразу же. Второй цилиндр. Как здесь уже будет цепочка. Вот Денчик уже разбирает. Сейчас здесь разберется, я вам покажу, где там, что там.
Ну, здесь как-то так, блядь. Здесь уже... ну здесь уже лучше, да? Или тоже не доходит? Ну, просто под развалом нужно смотреть тоже под наклоном. Ну, вот тоже есть. По цилиндру смотри просто. Тоже что есть, тоже есть. Тоже не доходит, да? Да. Ну вот, то же самое. Обе цепочки под замену. Ну, я сейчас подправил получше. Хотя бы дать вроде ровно. Нет, есть. Ну, короче, сейчас натяжитель снимем, и все будет понятно. Ну да, есть расход. Да, то же самое. Вот, только снять вот здесь, конечно, блядь. Так, сейчас Что здесь тут нужно? натяжитель снимем. И там уже посмотрим тоже дальше. Ну, в принципе, здесь и так Вот, уже должен понятно. быть. Так, ну вот здесь-то сняли натяжитель. И то же самое, он почти до конца. Цепочки обе под замену. Смысл разбирать дальше? Ну, в принципе, никакого. Вот этот вот стук, как я показывал, вот здесь, который стучит, это вот как раз из-за цепочек. Там уже... Ладно, закажем цепочки. Дальше уже будем смотреть, уже когда придут цепи. И от этого будем отталкиваться. Стоит разбирать или не стоит. Все, ладно. Мы собираем это все назад. Всем пока.